А мало это далеко? Подъезжают рядом. Смотри, Леха, тебя останавливают. Отлично. Притянул, mm -hmm. притянись. <свистит> Присоединись. Идите, идите, идите. Вот там вот я подъеду по, без нарушения. Тупо он не узнал. Включил ты камеру, да? <свистит> он уже не идет добрый вечер Здрасте. управление эгоизвод сопровождения прапорщик и добрый вечер добрый добрый, добрый прапорщик вечер. что вы хотели вам ситуацию вот водитель угу. вот. без документов вообще Конечно. Не свидетельство про регистрацию. Помочь? По да. Не, ну, у меня человек уже помогал. Идем. Мы Дома Ну а на каком основании вы управляете без посуды? Автомобиль этот ваш или нет? на папе, на папе. На оформлен? Ну, данное, транспортное средство. Ваше или нет? Где-то вы что вас не видно. Меня не видно? — вас. — Ну а як ви виїхали вообще? Згідно правил на... дорожнього руку, пункту правил 2, стадії 126. Пункт правил 2. -1. У вас повинно бути при собі посвідчення водія відповідної категорії. свідоцтво про реєстрацію на даний транспортний Так? За дане порушення правил дорожнього руху руху нативний протокол по статті 126. Керування транспортним засобом, не маючи при собі. по свечениям одея, до свидетельства по Смотрите, как вы можете оставить автомобиль, например, я вас могу отпустить. Я же не знаю, например, автомобиль вы угнали, да? Вот, например... Тебе просто понимаешь, надо сейчас по-любому документы привести, тогда у тебя машину не заберут. Лучше, или Нет, не важно, когда, просто смысл в том, что без документов машину заберут. Понимаешь, чтобы принести просто документы, и тогда ты поедешь просто с протокола.